Шевченко. А то ним Я хочу вам сказать, что выступление паралимпийской сборной на играх в Сочи вызывало очень много волнений. Я хочу вам сказать о том, что решение о том, выступать или нет, принимала команда. Нынешнее правительство, премьер-министр и министры работают по принципу справедливости и солидарности. Команда должна была принимать решение сама. Люди, паралимпийцы, для которых выступать на играх это смысл жизни были ограждены от всевозможных